услышать голос северных богов, соприкоснуться с их мощной магией сможет каждый желающий, каждый, кто тянется к магии северных богов. Уже 18 февраля мы с вами на встрече онлайн объединимся в мощном кругу для того, чтобы посетить костер с северными богами, где нас с вами ждет Один, Локи, Тор, Хеймдаль и Бальдер. Эти боги позволят нам с вами обрести то, что желает каждый из нас. Конкретно мы будем с вами работать над тем, чтобы получить знания, которые даст нам Один, открыв нам портал в мир северных богов. И Один также даст нам ключ к получению знаний. Вы сможете наполниться силой верховного бога скандинавского пантеона. Также мы будем с вами работать с Локи, который поможет нам навести морок на наших врагов и разжечь в себе страсть. Это очень нужно. Конечно же, морок на врагов обязательно нужно навести. Также очень нужна страсть, если вам ее не хватает. Да и даже если хватает, все равно страсть никогда не бывает лишней. Тор наполнит наши тела силой и наделит защитой. Прокачает нас своей невероятной мощью. Хеймдаль откроет нам все дороги и вручит нам ключ от всех дверей, чтобы мы с вами свободно, словно по радуге, шли к своим целям и желаниям. Бальдер наполнит нас жизненной энергией, очарованием и красотой. На этой ритуальной встрече участвовать могут и мужчины тоже, ведь мужчинам тоже нужно очарование, не правда ли? Нас с вами ждет поистине мощная колдовская встреча, на которой мы сможем соприкоснуться с магией северных богов, с этой невероятной мощной силой. Слышите? Это северные боги, и они уже зовут, и они уже ждут тех, кто тяготеет к ним. Тех, кто хочет обрести силу через их мощные руки богов. Я буду ждать всех на этом мощном вечере колдовства вокруг костра с северными богами.